Всем привет! Это видеоблог об успешности. А хочешь, можно полежать, просто полежать. Умозаключение сегодняшнего дня — это пока ты не впустишь деньги в свою душу, пока ты не позволишь сам себе зарабатывать много, ты никогда не заработаешь много. Понимаете, надо визуализировать все. Пока я, собственно, не захотел, я не попал в долги с этой машиной. Ой, бой! Это утро в Подмосковье. У нас новый видеоблог. RTX 40 580 и майнинг ферма по-русски. 20 марта. Морковная диета. Кстати, всем рекомендую. Чудесная погода. Сейчас у нас плюс 8. И скоро, совершенно скоро будут блокировать YouTube. Надо это видео вставить. Так что, если вы смотрите это видео, как говорят в Терминаторе, вы и есть сопротивление. Ну что ж, друзья, вот такой бичевский. Здорово, отец. В общем, досняли мы этот выпуск. Честно, я лично задолбался, просто вообще без сил. Стали капиталь. Слушай, ты весь Алиэкспресс решил использовать. Это не Алиэкспресс, это Косторама. А, Косторам. Он с датчиком движения. Когда свет должен быть правильным, мы убираем все возможные лампочки и ставим супер фонари. Все это вообще должно быть. Вообще должно быть вот так, наверное, да. Время без 10 час мы уже должны были закончить. Там сценарий. Работайте с почасовой оплатой. Да. Ты должен про розеток сказать. Розетки, вы если вы нас смотрите. Да, то вы... РГБшечка. Еще одна РГБшечка. Камера Sony, как обычно. Кстати, на заметку, если вы хотите снимать какие-то распаковки или еще что-то, то никогда камеру не ставьте на ту же самую поверхность, на которой, собственно, вы работаете. Там что-то распаковываете, делаете, едите, там, я не знаю. Камера должна стоять отдельно. То есть вот специальная тумбочка накамерная, так сказать. Бутылки нет, слава богу. Так, вот как выглядит место тех, кто интервьюируется. И хлопки. Проверка звука. Osmo Action DJI на встроенные микрофоны 9.9. В итоге мы свет только выставляли 1,5 часа, и видео затянулось сильно дольше. То есть получилось там порядка 82 минут. В общем, эта камера писала без остановки. Если бы можно было померить температуру, в общем, очередной раз просто поражаюсь этой камере, ее возможностям. Она там не перегрелась, не вылетела. Пауэрбанк сел, она в итоге батарейку практически не высадила. Вот я сейчас смотрю, примерно 70% заряда. Просто большое почтение камере. Кто будет заниматься съемкой, учтите, что это... Но с какой-то стороны, если вы нормально не договоритесь, будет неблагодарная работа. Я, кстати, музыку не выключил. Ну и пошли нахер. Кстати, мы к дяде Вове еще в гости идем. Можно переход сделать. Подожди, типа я закрываю дверь. Вот так вот. И вот так вот. Ха. Вот, и типа можно здесь. Собака и кошечка. Кошечки прям вообще... Блин, клевая такая. МКАД 40 просто, потому что дорога убита наглухо. Просто вообще нельзя ехать нормально. Одни кочки.
Один еще из вариантов самопального софтбокса. Берете просто коробку и все, вам никто ничего не скажет. Вот уже готовый, так сказать, софт. В Икее же продаются платно коробки, но вот есть такая тема. Идете в сторону склада, где можно забрать вот крупногабаритный товар, и там иногда есть люди, которые убирают коробки, там мусор. В общем, я вот намутил такую коробочку уже с прорезями. Все это бесплатно. Хотя Икея продает в том числе и коробки, насколько мне известно, за деньги. Вот, в общем, на заметку. Приехало большое количество товаров. Вот они ждут. Карта захвата в том числе. Кстати, один из бьюти обзоров было бы прикольно сделать. Но так как я не бьюти-блогер, это у нас стайлер Dyson за какое-то неимоверное количество денег. Но, увы, я этим не занимаюсь. Волос у меня нет, поэтому как бы... В общем, только вот это вот. USB-C на USB-C кабель, причем он поддерживает, скорее всего, вот этот вот Power Delivery протокол для быстрой зарядки. Зарядка прям массивная, весит очень много, такая тяжеленькая, очень качественно все сделано. И самое главное, конечно же, ради чего все это покупалось, из-за вот этих вот 4 прекрасных наклеечек. То есть вот они вот так вот, хоп, и все. Вот такая распаковка. Конечно, потом я все это запакую и на камеру заново открою. Я просто хочу потестить вот сейчас iPhone, поставить на зарядку. Действительно, сколько он навалит в нее. Кася, привет. Также, в общем, не зря я сюда сумку положил. Вот таким образом я перевозил свет и часть оборудования раньше. Угадайте, что это? Что это такое? Ой, бой, та самая сумка. Последнюю урвал. Вообще нереально было купить. Они прям быстро закончились. 2700 рекомендую. На самом деле я даже не думал, что фирма Макалистер это дочернее предприятие Косторама. Скоро приедет стойка более качественная от Falcon Ice. Это обычная там стойка какая-то за 700 рублей. В эту сумку я буду складывать все свое оборудование. Очень крутая тема, есть кармашки. Итак, ребята, из дыма мы появляемся на очередной съемочке. Да, у нас сегодня съемочка в частной клинике. Вот такая усадьба. Усадьба Романа. С мужиком, с лопатой такой, чублю, проникновение будет. Рум-тур частной клиники. Очень круто лечение. Кабинет рабочий. Там сидит человек. Всем привет! Это видеоблог об успешности. Здесь я расскажу вам, как успеть все и обогнать всех, кто не смог тебя догнать. Короче, мы в частной клинике. Тут помогают людям жить красиво. О, вот, когда тебе плохо, ты можешь приехать сюда. Это рум-тур мы снимаем. Ой, бой! Ой, бой! Это 3-й. Вот так вот люди лечатся от алкоголя и наркотиков. Хотите в эту или... Это видеоблог. Так, номер 3. Как стать успешным сразу в нескольких номерах. К сожалению, кричать не получается. Вот, хочешь, можно просто посидеть. Хочешь, можешь
побегать, побегай. А хочешь, можно полежать, просто полежать. Свобода, ура, ура, нас выпустили. Короче, как оказалось, это видеоблог был о серьезной клинике. Сзади меня, меня. Здоровое здание, это частная клиника. Вообще мы думали, тут зубная, там зубные кабинеты и прочее. На самом деле номера, где селятся люди, которые лечатся от наркозависимости, алкогольной. Плюс, если человеку нужно, допустим, над собой поработать, определиться в жизни, поставить новые цели. Сейчас общались с очень клевым психологом, вот, 30-летним, 10 лет практики. В общем, очень интересное место. Все дорого, я не стал спрашивать, сколько здесь стоит чего. Да, и без вопросов сказали, Всё что понятно. денег тут у нас не будет. Заплатили лежать. нам херню, сразу же скажу. Не, у меня есть инстаграм психиатра теперь. 2 аккаунта, он сказал, обращайтесь. Интересное место, классное, кейс закрыли. Я на фоне помойки какой-то снимаюсь, лучше, наверное, вот так вот. Короче, да. Но он 3-метровый, да. Пустышка. Так, съемка закончена. Короче, все отработало нормально, пустышечка прям отлично, не греется. Единственное, пауэрбанк немного бракованный, не показывает заряд, пока не подключишь. Что клево еще вот в этой стойке непосредственно то, что есть вот такая шаровая голова. Можно закреплять, в принципе, камеру. Наверное, все-таки я еще одну стойку закажу на будущее, потому что цена хорошая, прям они очень крепкие. У нас сегодня топ-контент. Надо снять пару проходок на дрон. И у нас вот, собственно, буду парковаться, и вот на этой площади надо будет вот здесь вот снять. Было это очень захватывающе. Я когда сажал коптер, на правой руке большой палец, в общем, винтами попал по нему. И прям сейчас было очень больно, прям сильно. Минус 16. Прекрасная погода. Блин, айфон еще могет прям красиво снимать. Хорошечно. Жжет прям холодом.